Попса дробит шрапнелью наши души. Ее за это не привлечь к суду. Часть поколения выросла на чуши, и новое рождается в бреду. О, солнышко лесное, чудо-песня, как мы ее в неволе пели, чудаки. Пришла свобода, стали интереснее писклявые уроды, пошляки. Слова ничто, есть вопли врождения, тот знаменит, кто больше не здоров, кто выйдет петь без всякого стеснения, без совести, без страха, без штанов. Где песни, чтобы спеть ее хотелось? Слова где, чтобы вовеки не забыть? Ну что горланить про кусочек тела, который с кем-то очень хочет жить? С телеэкрана, как из ресторана, для пущей важности прибавив хрипотцы, они пудами сыплют соль на раны, как на капусту или на огурцы. В халатике бесполая фигура запела, оголившись без причин. Противно это. Спой нам, Юра, о женской теплоте и мужестве мужчин.